Почему человек кашляет? Кашель возникает, если в дыхательные пути попадает что-нибудь постороннее, инородное тело, кусочек пищи или мелкий предмет. Изо рта пуговица, монетка, кнопка, мелкие части игрушек. В таком случае говорят, что человек подавился. Организм пытается очистить дыхательные пути, поэтому возникает кашель, который выталкивает предмет наружу. Еще кашель бывает во время болезни, когда дыхательные пути воспаляются. В них скапливается слизь, мокрота, и человек ее откашивает, очищая дыхательные пути. Вот так вот и человек кашляет.